место на 3 стоит. Хорошо, можешь еще поднять, если тяжело. Если тяжело, еще можешь поднять, говорю. На 2 или на 1. Ну это ты уже сам смотри. Река поднялась сильно. Сильно река поднялась, говорю. Поехали? Там кусты. Ага. Давай, езжай вперед, я за тобой поеду. Что-то... Вот на дорогу давай, которая левее. Да, вот на дорогу, которая левее, туда выезжай. Сейчас найдем место, где остановиться, чтобы веточек собрать. Немножко сосисочек пожарить нам. Утки улетели. Хотел снять. Нашли небольшое место для стояночки. Сейчас веток соберем. Будем костер жечь. Ну как, сосиски вкусные получаются. Костры. Меня защитил. Так просто. Поднимаемся, вот в подъемчик не осилили. Ну, вот, на паре 46-16. Тяжеловато. Вот, основную дорогу затопило. Вот маленький участок затопило. Там дальше идет овражек. И приходится ехать через село. Ага. Вот. Вот оно, детство. Детство, говорю, велик, да по деревьям полазить. Что еще надо? Ну-ка. И в воду прыгнешь. Прыгнешь в воду, говорю. Что, тут реально можно нормально посидеть. Посиди. Так. Опа-на. Значит, тут можно нормально посидеть. И такой шикарный вид. Покупать можно. Воду прям прыг. Вот здесь можно посидеть. Тут просто обзор на дерево. Вот там где-то поезд едет. Показать могу. Не.
Не видно. Не уверен, честно, что видно. Это страшно, это очень страшно. Очень страшно. А как слезать? Я не подумал, как слезать. Ладно, я знаю, как слезть. Не. Вот. Прыг как-то и все. А если паркурист, то спрыгиваешь. Ладно. Родник Карачаровский. Сюда за водой для дома ездил. А? Сюда. Да, открой прямо, выливай. Сплесни.